варю кофе и всем говорю доброе утро. Сегодня у нас 31 июля, уже среда и середина недели. И всем приятного кофепития, хорошего настроения. Ну что же, полнедели прошло, уже среда. Нам бы скоро домой. А скоро это через 3 дня. Мои там сидят, греются у камина. Бонни, Иса, Тихон у меня в комнате дрыхнут. Вот. Так что день начинается. Кстати, всю ночь лил дождь. Просто лил не переставая. Сейчас где-то изредка появляются какие-то лучики солнца. Очень холодно. Не знаю, телефон показывал 7 градусов утром, а сейчас даже не знаю сколько, не смотрела. Выходила на веранду, уже сбегала в душ, затопила камин. Много дел уже переделала. Сегодня готовить обед. Вечером будет плов, потому что завтра уезжает дочка. Вот и как бы дачные каникулы подходят к концу. Они были прекрасные, хорошие, добрые. Но все равно уже немножко устала и хочу домой. Хочу домой. Вот. Осталось немножко. В субботу домой. Сегодня среда. Так что парочку дней и домой. Но потом ребята будут приезжать сюда. Я пока еще не знаю. Буду ездить, не буду. Ну, посмотрим. Потому что кто его знает, какая будет погода в августе, в сентябре. Кто его знает, пока еще неизвестно. Поэтому как будет, так будет. Вот. Ладненько, всем еще раз всех с добрым утром. Приятного вам кофепития и хорошего настроения. И всем говорю доброе утро. И сегодня 1 августа. 1 августа и четверг. Ну вот, наступил последний день лета. Завтра у нас 2 июля, 2 августа. И это будет Ильин день, как обычно говорят. Как же говорят, пришел что-то Илья пророк, что-то и час уволок, кажется так. То есть уже на час будет короче наш день. И, значит, на час будет длиннее ночь. Вот так, вот и лето. Вот и лето, которого толком и не было. Где-то было, и было очень жаркое. А у нас вот, даже не скажу, что было прям совсем теплое. Больше было дней холодных, чем теплых. Больше было дней дождливых, чем солнечных. Ну, как говорят, у природы нет плохой погоды. Каждая погода благодать, поэтому принимаем то, что есть. И просто обычно, так же, как и всегда говорю, мы проснулись, улыбнулись. Это счастье. Посмотрели в зеркало. Все ли у нас на месте? Это тоже счастье. Так что день начинается. Вот опять начинается день у меня с растапливания камина или с розжига камина. Трещат полежки, горит огонь. Вот такой ровный, красивый, теплый. Такой обволакивающий. И дарит тепло всему дому. А завтра мы домой. Решили на день раньше уехать домой, потому что холодно. И как-то, в общем, вот так. Надеюсь, что все будет хорошо. Вот здесь вот у меня лежит Банюня. Здесь Тихон. Тихон у меня сегодня как бегемот прошел по всему дому. Почему у меня сейчас утро началось с мытья полов. В общем, было весело. Кстати, вот то, что я купила пасту, я показывала. Потом я еще купила пасту другую. Вот, и, в общем-то, хорошо помогает. Только я ему удвоила норму не раз в день, а даже утроила. А
когда я даю ему еду, так туда добавляю. И вот он сегодня здесь прошелся у меня, как бегемот. Да, тихо. О, вот он. Вот, счастливый, довольный. Вот. Так что паста работает. Да, да, мой маленький. Да, мой хороший. Вот и боже мой, вот и боже мой. Бынька лежит, хрюкает, вот такая довольная и счастливая. Только что клубилась в кресле, закутывалась опять покрывало, ну, вот, которые вот у нас такие коврики на кресле. Вот. Вот теперь пришла сюда, решила, что здесь теплее, чем там. Да, Бонечка, да, мой желудок. Вот так, в общем, сегодня мы последний день на даче. Я не знаю, грустно, не грустно. И домой хочется, честно. Хочется уже домой, соскучилась по дому, по своей девичьей комнате. Очень хочу домой. Вот. Вот так. Хорошо так. Сидеть просто, сидеть молча. Смотреть на огонь. Что такое прям завораживающее, завораживающее. Так хорошо, хорошо. Бум. Упала. Варю кофе. И всех с приятным кофепитием. Самый вкусный утром. И самое приятное кофепитие утром. Обожаю. Глоток кофе и бодрости на полдня. Да, пью вот столько. Сижу долго-долго и спокойно пью кофе. Мне нравится. Это просто вот ритуал кофепития. Так что всем скажу приятного всем кофепития. Доброго утра и прекрасного настроения на весь день. Несмотря на то, что у нас за окном хмурь, солнца нет. Наверное, опять сегодня будет идти дождь. Ну, возможно, в общем, пока посмотрим, что будет у нас дальше. Здесь вот так вот клубилась Боня, спать укладывалась. Ну, как я сказала ранее, решила прийти туда, к камину. Кстати, сегодня очень холодно, не знаю, может быть, просто все включено. Включен здесь обогреватель, включено здесь вот одно доброе тепло. Вот, может быть, я не знаю, но тепленько. Вот, очень тепло. Вот так. Вот, без фильтров, как говорится. Как вчера сынулька здесь курил, так все осталось. Как вчера чай пили, так все осталось. Вот. Я говорю, без фильтров, канал без фильтров. Ничего не вырезаю. Бывает редко, знаете, что вырезаю? Когда хочется высказаться. Напрямую так. По-хорошему высказаться. А потом подумаешь, а зачем? Себе дороже. Вот это вырезаю. А все остальное, вот эти все ляпы, которые что-то я оговариваю не раз, не так скажу, как тогда вместо бассейн сказала камин, там еще что-то, в общем. Поэтому и такая, то есть это такой пустяк. Это просто жизнь, и я всегда говорю, жизнь моя без фильтров, такая, какая есть. Кому-то, вот знаете, не нравится, все равно же смотрят. Я просто смотрю по количеству дизлайков. Это значит, что это вот люди пришли на мой канал и поставили дизлайк, потому что им не нравится. Но большая часть моего зрителя, моих подписчиков, хорошие люди, потому что я смотрю также по лайкам, которых очень много. Поэтому иной раз хочется, иной раз хочется что-то сказать, поговорить, высказать свое мнение в открытую. Ну, бывают такие вот у меня, я что-то говорю, и то я себя так сдерживаю, чтобы не наговорить лишнее. Вот, ну, такая вот, я такая вот, раз такая. Кому не нравится, говорю, не ешьте. Вот, да, вот просто вот показываю свою жизнь, такая, какая она есть.
С удовольствием, честно, вот с удовольствием бы ушла бы и закрыла бы все. Ну, значит, кому-то я здесь нужна, многим я нужна, меня не отпускают, поэтому я здесь. Буду показывать вот так вот, такую вот свою скучную жизнь. Куда-то выхожу, куда-то выезжаю, все показываю. Ну, кроме там, где вот большое количество людей уже, кто на моем канале, знаете, что я на улице редко снимаю. Ну, бывает, что снимаю. Смотрите старые видео, там, где мы с Игорем гуляли, где мы ездили на теплоходе. То есть есть замечательные, красивые видео. Так что смотрите старые видео. И там было, да, там была жизнь. Там была замечательная жизнь до февраля 2017 года. Ну а теперь август 2019 года. Почему говорю до февраля? Потому что потом началась просто другая жизнь. А в мае началась уже еще другая жизнь. Как бы поделилась жизнь до и после. Но я живу. Я живу. И продолжаю жить. Вот. И чего вам желаю? Прекрасного настроения и как можно больше солнышка в окошко. Хотя у нас сегодня его нет. Очень пасмурно. Вот такое солнышко у нас. Если можно сказать, солнышко. Это окошко еще не расшторивала. Потом открою. Как-то вот уютно. Люблю вот так вот просто сидеть, как улитка в своем домике, в котором уютно и тепло. И много-много добра. Ладно, все, всем приятного кофепития. И вот опять о комментариях. Я сейчас, практически то же самое говорила, когда я сидела у камина. И вот Ирина Чикина пишет: «Доброй ночи вам, Надюша. Так уютно начался ваш дачный влог с горящего камина». Да, немножко жаль, что пришлось опять вернуться к подогреву дома, и теплые летние деньки мало нас порадовали. Но жизнь идет дальше. И мне очень нравится, что у вас заметно изменилось настроение в лучшую сторону от вашего отпуска, проведенного с семьей и вашими четвероногими питомцами за городом. А настрой, сами знаете, очень много значит в нашей жизни. Все равно все отдохнули, подышали целебным лесным воздухом, от души пообщались друг с другом. Ребята успели поплескаться в бассейне и волю наиграться, нагуляться. Вы получили удовольствие от встречи с долгожданными гостями. Питомцы ваши окрепли, посвежели на воздухе. В общем, позитива в жизни все равно вы получили гораздо больше, чем какая-то погода. Подумаешь, ерунда. Главное, что отдых получился, принеся с собой разнообразие, много позитива и свежих разных эмоций. А ведь из этого состоит наша жизнь. Главное – не раскисать, не хандрить и во всем искать хорошее, доброе. Надеюсь, вы со мной согласны, Надюша? А выглядите вы сейчас вообще потрясно, как девочка лет, наверное, 15 с плеч скинули. Вы мне очень понравились в новом образе с влажными волосами и посвежевшим личиком. Ну а пока до новых встреч с вами на канале Надежда Лайф. И всего хорошего, Ирина. Спасибо, Ирочка, спасибо вам огромное. Ну вот как вот не прочитать вот вслух вот такой комментарий. Спасибо вам, девчонки, кто вот пишет. Вот действительно вот ради вот этого, вот из каких-то маленьких моих сюжетов из жизни вот состоит вся жизнь. Вот какая-то мелочь, я же не показываю все прямо все. А то, что посвежели все, да, замечательно. Все равно хочется домой. Просто соскучилась немножко по дому. И приеду домой, ведь буду скучать. Буду скучать.
по даче, по вот этому запаху. Здесь такой запах, древесный запах. Здесь, когда вот живешь, его не ощущаешь. Когда приезжаешь домой, вся одежда пропитана вот этим древесным запахом, камином. Вот ну, такой дымок, но он все равно присутствует в вещах. А гости, да, вот Наташа приезжала, прям вот огромное-огромное ей спасибо. Я говорю, мы знакомы очень давно, а увиделись вот только первый раз. И замечательные люди. Вот, погода, ну что погода, как обычно говорят, у природы нет плохой погоды, поэтому мы принимаем такая, какая она есть. Вот. Ну, здесь, да, вот здесь, потому что мне легче здесь как-то морально, потому что мы здесь все вместе, дочка. Дочка есть дочка, которая рядом, не отходит. Вот. Просто мы все вместе, все внуки, дети мои. Это действительно радость. И, может быть, действительно стало как-то и выглядеть, наверное, лучше, не знаю. Вот. А так, да, надышались, потому что лес вот рядом, здесь кругом лес, воздух замечательный, не то что в городе. Вот. И все зависит, конечно, от нас, от нашего настроя, как мы настроимся. Все у нас внутри. Захочешь плакать, надо плакать. Захочешь улыбаться, надо улыбаться. И не делать это через силу. То, что хочешь, то и надо делать. Захочешь там петь, пой. Захочешь танцевать, танцуй. Мы здесь со Светочкой такое здесь как-то устраивали. Включили музыку, у нас такая дискотека была. Вот. Потанцевали, попели. Ну, в общем, было замечательно. Вот. Поэтому, когда все вместе, вот поэтому Игорь хотел построить именно вот такой большой-большой дом, чтобы все собрались, большой стол. Вот. И, ну, в общем-то, он все это сделал, все, что он задумал, он все это сделал, соединил всем по комнате. И у каждого своя есть территория, где он может уединиться. Вот, в общем, ну а я, как хозяйка дома, как хранительница вот этого очага, должна продолжать все это, должна продолжать то, что задумал Игорь. Ну, конечно, не руками, а просто где-то посоветовать, где-то что-то сказать, где-то помочь. Ну, в общем, как-то, в общем, вот так. Обязательно это все надо делать. Наши дети – это наши дети. Не надо им помогать. Вот. Так что спасибо, Ирина, огромное вам спасибо за прекрасный комментарий. И Танечка Руденко тоже. Вот и лето прошло, словно и не было, как поет София Ротару. Хотя еще впереди 1 месяц лета. Кстати, вот я сегодня опять говорила об этом. Но надежд на него мало. Да, я тоже так думаю, что не будет такая же погода. Ну, тепла уже, наверное, точно уже... То есть тепла уже точно, мне кажется, не будет. Вот. Но она дальше пишет. А может, еще будет и жара. Но у вас и правда такая холодина, ужас. Так и не нагрелись за месяц. Вообще все так быстро проходит, так и жизнь пролетает. Ну, не будем о грустном. Надя порадовала за вас, за гостей ваших. Надо встречаться почаще. Пушистики тоже прелесть. Боня такая хитрая, когда ее домой зовут, она не идет. А как надо погулять, она или вообще не выходит, или бегом бежит домой. Вот такая смешная. А вообще у вас здорово, даже не хочется от вас уезжать. Ну ничего, городская жизнь тоже интересна, и мы будем вместе с вами. Спасибо, Танечка, огромное-огромное вам спасибо. Ну, дома, да, немножко все по-другому, влоги немножко другие. Как я всегда говорю, постараюсь куда-то выходить, постараюсь куда-то выезжать, что-то снимать. Вот всегда вот делаю себе это как бы зарубку там в голове. Ну вот когда вот касается уже, все, я уже дома, закрываешься как улитка, и никуда не хочется выходить и выезжать. Я помню, где-то в Инстаграм у меня есть пост после смерти Игоря, что вот
Я даже помню пост этот, что обязательно буду ходить в театр, обязательно буду ездить. Очень люблю в старую Москву ходить пешком, просто ходить, походить. Вот, ну, надеюсь, что что-нибудь изменится у меня там в голове. Вот, надеемся. Будем надеяться, что что-то изменится. Хочется что-нибудь приготовить свеженькое, новенькое, чем-то вас порадовать, потому что давно ничего не было. Я говорю всегда, очень много рецептов. Ну, на это надо вот собраться, себя так собрать и начать что-то готовить и вас радовать дальше своими кулинарными шедеврами. Ну, поживем и видим. На лето, да, вот такое вот лето, да, немножко огорчило нас, ну ничего. Вот. И также Светочка Зубкова, Наташенька Кушеняева, Ниночка Романова, Фалечка Кочур, Елена Богданова, Ирина Воробьева, Мария Измайлова, Наташа Ростов, Елена Богданова, вот Татья Анис, вот Мария, но все это, все уже, я уже всем говорила. Комментариев стало гораздо меньше, но я понимаю, что просто лето, поэтому не все пишут, а в основном пишут одни и те же. Спасибо вам, девчонки, огромное спасибо, кто пишет, кто не забывает, и низкий вам всем поклон. А тот, кто обижается, кому я не передаю привет, не обижайтесь. И всех целую. Пока.